ветра, вселенской вечной доброты и зла, рассыпанного щедро вдоль среднерусской широты. Кто там несется по оврагам, Петра ли потешенные полки, или Ваньки Каина ватага рвет глотки, режет языки. Все наше зло сидит по душам, самодостаточно, как мир, и джин в бутылке не задушен. Тронь пробку, будет страшный пир, когда сопливый россиянин на деревянном, на коне, махает саблей оловянной. Кем станет он? Скажите мне. Мечом он будет из булата оборонять свою страну, поить или в пытошных палатах российской кровью сатану, стоять на палубе варяга, когда он тонет среди врагов, и немцам продавать бумаги секретных ведомств и штабов. Уйдет в ледовый и метельный поход в Корниловском строю, или за Ульянова с Бронштейном начнет рубить свою семью. Во всем размах, во всем раздоле, и святости, и бесовстве. Чук! Снова топот в диком поле. Спаситель вздрогнул на кресте.